Здравствуйте, вы на канале Ирины Воловик. Подписчица Галина Косых подсказала мне в комментариях один прекрасный рецепт от кашля, причем от сильного кашля и в том числе у детей. Она написала, что этим средством она вылечила внучку, и в это время заболел мой внучок, тоже у него был сильный кашель, и в течение 3 дней я вылечила его тоже от кашля. И для этого нужен лук, вот такая средняя луковица и стакан молока. Нарезаю. А луковицу не очищаю, потому что в шелухе луковой тоже очень много полезных веществ. Только помыть ее нужно. И всыпаю в молоко. Молоко с луком ставлю на небольшой огонь, довожу до кипения и выключаю. На небольшой огонь, чтобы лук успел протомиться и отдать в молоко все свои полезности. Молоко закипает. И выключаю. Процеживаю. Молоко остывает до теплого состояния, чтобы можно было его пить. И кашляющий человек его выпивает. В день можно и 3, и 4 раза сделать такое молоко. Хуже не будет, это точно. Готовьте такое лечебное молоко и не кашляйте. Спасибо, что были со мной. Будьте здоровы, до новых встреч!